Еще раз всем добрый день. На этот раз я хочу показать вам очередной макет своего комбинезона, но уже из более плотной формодержащей ткани. Дело в том, что я боялась, что это построение, именно эти прибавки с более плотной ткани увеличат меня в разы. Но, однако же, мне, как ни странно, понравилось отражение в зеркале. Я сейчас покручусь. Кстати, очень интересная ткань. Очень жаль, что эта ткань уже довольно старая, довольно драная. Это старый мой пододеяльник. Я уже рассказывала, что с нами спит собака, и собака иногда играет зубками с нашими пододеяльниками. Приходится менять раз в год. Ну, как бы раньше я выбрасывала, а сейчас я решила из этих тканей делать макет, чтобы уже точно не ошибиться. В общем, эта ткань у меня, я уже сказала, формодержащая, такая более плотная. Я планирую этот комбинезон из вот этой ткани. И, кстати, что хочу сказать, девочки, я ровно отрезала, у меня, я уже говорила в предыдущем видео, у меня вот этой ткани, она, кстати, гораздо мягче, чем вот эта, но плотнее, чем вот эта. То есть не такая летящая, не такая струящаяся, больше вот похоже вот к этой. Эта ткань у меня шириной всего 140 сантиметров. И длина белого отреза метр, а черного отреза метр 10, ой, 2,10. И я точно такие отрезала, два отреза, чтобы быть уже точно. Кстати, у меня еще остался кусочек. Но единственное, что мне пришлось вот здесь делать отрезную линию, вот здесь, и рукавчик наставлять. Кстати, рукавчик можно сделать и другой. Была возможность сделать вот здесь типа буфа, то есть на рукаве уже сделать сборку, сюда сделать сборку и сделать манжет, да, то есть если мы хотим длинный рукав. Была возможность, то есть есть остатки ткани. Вот еще у меня с выпадов получается от кроя брюк у меня осталось еще вот такой кусок. Достаточно такой хороший кусочек. Я тут прикрепила маленькие веревочки, так оторвала, да. Но как бы на тесемочке здесь хватит. Еще, возможно, даже на пояс, если мы захотим пояс отдельно, можно выкроить. То есть достаточно будет вот этой ткани. Еще раз повторяю, метр при ширине 140 и 2,10 при ширине 140. Но я думаю, что 10 сантиметров все-таки на погрешность, да, плюс-минус все-таки уходит. И еще здесь я не подшивала, то есть на обработку, да, я не добавляла. Здесь тоже у меня рукавчик короткий, здесь можно сделать резиночку, я уже говорила, можно, ну что хотите, можно также оборочку сделать и нитку, резинку. То есть вариантов много. И еще, чтобы я убрала, вернее изменила, я бы все-таки сделала немного меньше горловину, ширину горловину. Я брала 8,5, я думаю, что лучше я оставлю сантиметров 7,5-7. Думаю, нормально будет. За счет того, что вот этот вот вырез V-образный, сзади у меня полукруглый. Кстати, смотрите, я делала 23 сантиметра в глубину, да, от высшей точки плеча в глубину 23 сантиметра. Достаточно свободы. Здесь еще сантиметров, наверное, 5-6 до бюстгальтера. То есть, если вы боитесь, что спинка будет открытая, ради бога, пожалуйста. Если вы хотите, еще раз повторяю, закрытую спинку, то вам придется где-то делать молнию вставлять, да, или какую-то застежку. Мне не хотелось. Кстати, хочу все-таки покрутиться и показать, как сидит на мне комбинезон, который из, ну, можно сказать, прям грубая ткань. Несмотря на то, что, вот видите, у меня вот тут заплаточки, да, вот наставляю заплатки, иногда некоторые места прям чистенькие, да, а в некоторых местах, видимо, залюбленные. Вот он у меня так покусывает. В общем, достаточно, смотрите, формодержащая ткань, да, достаточно вот прям стоящая колом. Но это ХБ натуральный. Я даже не помню, какая ткань, но вот я люблю такую ткань на постельное белье, чтобы прям вот она была плотной такой, ну, именно из-за собаки. И обратите внимание, принт какой, да, я, кстати, могла бы его разместить по-разному, но у меня же как бы не стояла задача разместить принт, потому что у меня ткань просто вот такая вот такие цветочки, она вся в цветочке, то есть здесь нет каких-то там отдельных принтов, полосочек и так далее. Но если бы эта ткань была
хорошей, целой, я бы, наверное, и этот макет оставила бы как носибельный вариант. Вот это у меня макет, но я сейчас подтяну, чтобы вам было видно, да. Кстати говоря, мне кажется, на мне он сидит гораздо так деликатнее, что ли, потому что у меня нет бедер, а у манекена бедра, по-моему, на 6, ну, в районе 80 сантиметров, 8-10 сантиметров больше, чем у меня обхват бедер, да. У меня 98, а здесь, по-моему, 106, если я не ошибаюсь. Вот. Обхват груди, ну, я надела бюстгальтер и как бы максимально подогнала под свой размер. Ну и обхват талии у манекена чуть меньше, но однако же на мне кажется, еще раз повторяю, что комбинезон смотрится гораздо деликатнее, как бы компактнее. Я думаю, что все-таки из-за бедер. Вот эта сборочка, то есть сами бедра большие, и сборочка такая достаточно не маленькая, скажем так. И получается, что увеличивает фигуру. Но, однако же, этот комбинезон из более плотной ткани, кстати, я хочу сказать, что здесь сборочка больше, здесь у меня меньше сборочки. Смотрите, 36 сантиметров я прибавила с каждой стороны по 18, да, то есть такая умеренная сборочка, прям действительно умеренная. Если вы хотите больше сборочку, то есть если ваша ткань будет легкой, такой тонкой, я советую не меньше 25-30 сантиметров с каждой стороны, то есть получается 60 сантиметров плюс, для хорошей сборочки, потому что вот здесь в этом варианте я добавляла именно по 25 сантиметров с каждой стороны, то есть 50 сантиметров плюс, несмотря на то, что сюда тоже я прибавляла, то есть делала прибавку, да, то есть на бедра от линии талии ниже мы делали прибавку, по-моему, у меня 16 сантиметров к общему обхвату, и плюс еще по 18 сантиметров я добавила здесь, то есть плюс 36. Ну, 36 это такая умеренная сборочка, хотя, я еще раз говорю, для такой грубоватой ткани, формодержащей, очень даже неплохо выглядит. Вот серьезно говорю, если бы не эта ткань, если бы, то есть не эти дырки рваные, вот эти вот моменты, ну, то есть здесь у меня где-то зашито, а где-то вот еще нет. Я бы, наверное, носила этот комбинезон, причем так получилось, что раскладка получилась прям вот классная, да, смотрите, прям классная. Хотя можно было, я еще раз говорю, можно было и поиграть раскладкой. В общем, я довольна результатом предварительным. Внесу изменения, наверное, все-таки в ширину горловины. Возможно, я сделаю V-образный вырез ровно по спинке, так же, как и по переду. Может быть, даже углублю на пару сантиметров и по переду, и по спинке. То есть я еще посмотрю. Ну и что-нибудь придумаю с рукавом. Еще раз расскажу о ткани. Она у меня, это хлопчатобумажная ткань, я точно не помню какая, но, по-моему, в общем, не буду говорить, это натуральная ткань с эластаном. Вот такая вот иногда бывает. Как это называется? Похоже, очень похоже на катон. Но катон, если вы знаете, бывает разный. Бывает более тонкий, бывает более плотный. Он бывает как джинс с эластаном. Но и джинс у нас тоже есть тоненький, да, тонкий мягкий джинс с эластаном. Вот если сравнивать вот эти две тканьки, я, наверное, вот на этой покажу, на этом маленьком кусочке. Вот эти две тканьки, если сравнивать, смотрите, вот эта ткань, она менее грубая, то есть она мягче, вот эта ткань. Даже вот на ощупь, да, она мягче. Ну и, естественно, здесь эластана никакого нет, потому что это для постельного белья. А эта ткань очень интересная. Кстати, как я буду раскладывать, я еще подумаю. Возможно, я сделаю, как-нибудь скомбинирую. Вот я не знаю, что сейчас придумать. Сейчас я попробую, поколдую еще над этими тканями. Не хочется просто верх белый, а низ черный, а хочется что-нибудь такое придумать. Может быть, с рукавами, да, может быть, что-то такое придумаю. В общем, как-нибудь скомбинирую и обязательно вам все покажу и расскажу уже в следующем видео. Ну а на сегодня я с вами прощаюсь. Оценивайте, пожалуйста, мой будущий наряд, оценивайте мой макет,
Кстати, я бы с удовольствием ходила в этом дома. Очень классно, очень комфортно, очень удобно. И, ну, естественно, ткань для постельного белья, она не может быть неприятной, да. То есть мне очень кайфово, опять же, в этом комбинезоне. В общем, на сегодня всем пока, до новых встреч.